Всем привет, мои дорогие зрители и подписчики канала. Мы вышли в парк. Сегодня есть тема. Снег выпал в Ирландии. 10 марта. Ха-ха. Аж не верится. Конечно, не такие. Ого, он даже заледенел. Ночью был снег, а сейчас замерз. Конечно, у нас не такие сугробы, как у вас там. Но пройдем по парку. Прогуляемся, посмотрим, как наши нарциссики. Завалило снегом. Ну, конечно, снежка тут очень мало, но все равно приятно, приятно, что зима не забыла зеленую Ирландию. Вот. Лежит снежок. Надо было ночью вставать и идти записывать ролик. А грачи все сидят на своих гнездах. Не покидают свои домики. Ну, снег пару часиков, и он растает. У нас не лежит так много снега. Радует детвору, сегодня пятница. А хотя снег не пушистый, так что не полепишь ни снеговиков, ничего. Брала собак с собой гулять, ни одна не пошла. Не любят они такую мерзлотень. Вон там в цветочках одна собачка. Дин-дин-дин-дин. Так что пойдем полюбуемся на красоту нашего парка. Тут детская площадка. Парк вообще такой очень хороший. И футбольное поле, и детская площадка, и скейт-площадка. И так замерз снежок. Все нарциссики помяты. Погнуты, помяты. А под деревьями снега нету. Только вон поле футбольное, все в снегу. Вот как под деревьями, так нету снежка. А на чистое поле зайти. Так все белым-бело. О, Бобсик, привет, hello. Не понимает он по-русски. Красота. Вот какой снежок. Привет. Привет. Ты такой классный. Не испугался меня? Жаль, конечно, что снег не хрустит, но все равно радует немножечко. Как там стихи были, снег выпал только в феврале, а у нас в Дублине снег выпал только 10 марта. О, солнышко просачивается сквозь тучки. Небо затянутое, но есть немножечко голубого неба, так что солнышко выйдет, снег растает. Та-та-та-та-та-та-та. Оно мне не верится. Все нарциссы погнутые, пригнутые. Лепесточки закрутили. О, паучок бедный спрятался.
спрятался от холода. От холода и голода. Желтые-желтые нарциссики. А сейчас у него вон все прибиты снегом, бедолаги. Вот я радовалась. Весна, весна, нарциссы цветут. Снега не видела. Вот, пожалуйста. И снег, и нарциссы больше не цветут. Тут под деревьями еще более-менее нормально стоят. Голуби. Это тоже тут вон погнуло. Они такие классные были. И беленькие. А с этой стороны, смотрите, какие красивенькие. С желтой сердцевинкой. Вот такой вид со стороны. Наш парк не зеленый, а белый сегодня. Нарциссики вон. Еще немножечко белых кадров. Скейт-площадка такая у нас тут.